Мы продолжаем наше видео. Сейчас быстренько все снимем, потому что памяти совсем нет. Есть у меня вот такая вот помада коричневая, от нее губы жгут. Вот такой вот блеск. Я очень много пользуюсь. Вот такая вот тигровая помада. Она очень-очень жгет губы. И вот такое вот зеркальце, в которое я тенями крашусь. Вот, все, что я хотела показать. Еще я вам покажу вот такой вот блокнотик. Извините, что я быстро, но я спешу. Здесь я пишу все свои секреты. И надеюсь, никто их не прочтет. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки и грейте себе душу. С вами была Катерина Василевская. Ставьте лайки и смотрите эти видео с душой. Спасибо всем.